Да, мы триста штук взяли, а -а -а. что хватило. Основательно подготовились. Да, мы еще хотели стих написать, но боимся, что мы потом не вытрем. Первый вопрос, как правильно представить вас на эфире? Я студент Одесского художественного училища имени Б. Грекова, Катя Стравкова. Ну, и являюсь также одним из организаторов флешмоба. Еще раз четко правильно фамилию. Катя Срывкова. Срывкова. Да, Срывкова. Э -э -э скажите, пожалуйста, вот как возникла идея проведения флешмоба? Почему? Почему? Это не круглая дата? Не круглая дата. Дело в том, что мы являемся поклонниками творчества Лины Васильевны. С этим нас познакомили наши преподаватели, Гусюкарина Петровна и Захарченко Матин Андреевич. Они нас пытаются воспитывать как художников и как личности. Вот. Именно поэтому они нам рассказывали, кто такая Лина Костенко. Предлагали это читать. Вот. И читая это, мы все понимали. Мы пытаемся понимать всю глубину ее творчества. Вот. Это уже не первый раз, когда мы пытаемся ее поздравить с днем рождения. Мы два года назад, на 80-летие, участвовали э, ну, в юбилейной программе, было там были представлены наши картины э, в честь ее дня рождения, э, ну, под тему ее стихов. Э, вот. Потом мы пытались, когда еще э, 3-4 года назад мы не могли найти э, ни книг, никаких э, там где, где печаталась Балина Васильевна, кроме старых в библиотеках. А нам очень хотелось ее читать. Мы искали в интернете, распечатывали, у нас были такие самые здания. Нам наш преподаватель помог ее отправить с линии Василь, Васильевне. Мы еще добавили туда свои тюды, которые писали с уголками Одессы. И, в общем, это уже не первая наша попытка поздравить ее с днем рождения, потому что мы ее очень любим. Скажите, обратная связь была? Обратной связи не было такой прямой. Вот нам единственное сказали, что подарок доставили, ей понравилось, очень приятно. Вот. Ну, после того, как мы сдали много сам издатов для своего чтения. Мы рады, что появились уже печатные издания, которые уже можно купить, и уже не сам издаты. Единственная связь. А может, когда дата рождения? 19 марта 1930 года. 19 марта, это значит, я в этом году 82. 19 марта. Давай, иди погодись, иди в стиле, пойди погодиться. Давай, наша... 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 Давай, наша. Давай, наша. Это мели туда. Написано либо 10 гривен, либо 2 по 5. А там ну, да. ну, Да, ну, да, да, да. Всё, так, не, не монеты, а бумажки. Дайте сжирать. Все. Нет, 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 еще нет,

Thank you.

Посемой почалось. Ми не забувайте, незабутнє, воно все відео як взялось. І не повторю, насполезацію собі. Ми наш і широки, немає слаблю пік на ринку, віктарику. І сонце завтра ще воня, вечірне жаринку, ще увійно від коня. Легайте поступця вікам, вимогу спорту і смерти! людей велика яснота, нехай не війні пальця гетики, то лють вам серце і в усах. Сердіть, де незабутнє, не. воно вже і не за ось, не зміцінюйте, некоштовне, не закупіть, найфронних не жаровне, немає славне і мучне! Шукайте посмішку посмішу вона ніколи не мине. Я його не знаю. Готове? Душо, так, почалось, мабуть, найбутнє, оце небольше почалось. Не забувайте, незабутнє, воно вже ліниєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі. Не проміняйте неповторне, на сто ерзаців у собі. Минають фронди і широнди, минає славне і бучне, Шукайте посмішку жаконди. Вона ніколи не мене Любіть травинку і тваринку, і, вітраринку, і сонце завтрашнього дня. Впечінним в в покри жаринку Щахетну денну іноді коня. Згадайте посміху вагона, не зникань, як раперівська Мадонна у вічі дивиться вікам.

现在都不行。